На следующий день после приезда Олеси мы направились на обзорную экскурсию по городу. Отличная погода всячески этому способствовала. По дороге мы встретили музей естествознания. Здесь можно познакомиться с историей развития жизни на нашей планете, начиная с древнего мира и заканчивая богатой экспозицией животных с разных континентов. Животные, к слову, представлены в неживом виде, ведь это все-таки не зоопарк. Пройдя через прекрасные барочные ворота, расположенные на улице Корсо Венеция, и миновав нескольких гостеприимных охранников, мы вскоре очутились на площади Квадрилатеро. Здание бывшей архиепископской семинарии, построенное в 1565 году, является шедевром ломбардского барокко. В свое время здесь располагалась библиотека, типография и школа для детей. Сегодня на их смену пришли бутики, кафе, ресторан и, судя по отзывам, очень хорошая гостиница «Портрет Милана». На площади Филиппо Меда находится одна из самых значительных работ Арнальдо Помодоро, одного из величайших современных итальянских скульпторов. Люди с пылким воображением угадывают в ней переосмысленную версию витрувианского человека Леонардо да Винчи. Пройдя под зданием с очень красивыми сводами, мы сразу попадаем на площадь Бельгиозо, названную в честь Кристины Тривульцио ди Бельгиозо. Это итальянская княгиня, писательница, журналистка и видная участница борьбы за независимость Италии от Австрийской империи. Вообще, за все время так или иначе, я посетил это место минимум 5 раз. И не потому, что больше некуда идти. Просто так выходило, что исследуя центральную часть города, рано или поздно, но ты все равно раз за разом натыкаешься на эту площадь. Благо, посмотреть здесь есть на что. Она подобна серебряному подносу, на котором сверкают главные жемчужины Милана. Кафедральный собор Дуомо, Королевский дворец, галерея Витторио Эммануэля II и, собственно, сам Витторио Эммануэля II, первый король Объединенной Италии с 1861 года, на коне и в окружении львов. В сам собор Рождества Девы Марии, или просто Дуомо, что можно перевести как Дом Божий, мы не попали, ограничившись великолепным видом снаружи.
К слову сказать, несмотря на то, что собор строился на протяжении 600 лет, судя по строительным лесам, процесс продолжается и сегодня. В этом месте многолюдно и днем, и вечером. Кто-то делает знаковые фото, кто-то восхищенно рассматривает собор, украшенный среди прочего невообразимым числом статуй, более 3400 штук, среди которых есть исторические личности, святые, мученики, пророки и другие библейские персонажи. Кто-то наслаждается мастерством уличных артистов, коих здесь всегда собирается немало. В общем, заскучать не получится. Let's go bro, show me. Aia. Un fortissimo applauso, come on. E non è finita qui. Ora, Ido Erwan dalla Sardegna. Iglesias represent. Check this one, check this one. Oh yes, un fortissimo applauso, come on. Guardate il potere del pane Carasau. Yes. Ora signore andiamo in Marocco direttamente da Fez. Lui si chiama Marco e ora vi mostrerò un numero speciale. Everybody clap, tutti con le mani a tempo. Finalista di Arab Got Talent, grazie alle sue guardate un po' che vi combina, e questa è solo l'anteprima. Ve lo fate un applauso fortissimo perché non è finita, it's not over.
Следующим пунктом программы был замок Сфорца, бывшая резиденция миланских герцогов династии Сфорца. Солнце опять в зените, летят самолеты в Ригу и Питер, и хочет любви даже менеджер по продажам. А где-то умрет поэтесса, не дождавшись покупки из Алиэкспресса. Кто-то уронит в речку мячик, все засмеются, а Таня заплачет. Первоначально замок был возведен в XIV веке. До нас дошла его восстановленная версия. По легенде считается, что первый владелец замка имел прозвище Сфорца, что с итальянского переводится как «сильный», за то, что был настолько силен, что мог руками согнуть подкову. Впоследствии его прозвище стало фамилией всего рода. Сразу за замком начинается парк Семпионе. Место популярно для занятий спортом, пеших и велопрогулок, а также пикников. Еще в Риме мы часто видели, как на улице продавали жареные каштаны. Сейчас их продают и в Беларуси. И вот, наконец, мы тоже решили попробовать этот заморский орех. Точно не мое. Что я могу сказать о жареных каштанах? Упаковочка красивенькая. Кстати, я шла, несла в руке это все. А сейчас увидела, что здесь отдельно есть второй карман для мусора. В общем, в плане упаковки да. Но в плане вкуса горох. Реально на вкус как горох. Но я не жалею, что мы купили, потому что я никогда не пробовала. И когда ты не знаешь, как это на вкус, ты всегда хочешь попробовать. А теперь я буду знать, что такое жареные каштаны.
Не так уж и противно, но не так уж и вкусно. Но удобно. Мы в Милане. Погода просто сказка. Чувствуется на самом деле лето, хоть на самом деле 2 ноября. Погода просто радость, настроение прекрасное, город прекрасный, все прекрасно, только несколько советов. Едим каштаны, Да. надеюсь, не конские. Несколько ошибок, которые мы допустили. Это то, что мы купили наш полет у посредника, а не надо так делать, потому что, как случилось у нас, купив полет через посредника, в ту сторону у нас был Ryanair, обратно Wizz Air. Это вторая ошибка. Покупать нужно только у одного перевозчика. Мой совет, и я уже думаю, что мы так будем делать всегда. И мой тоже. И не у посредника, потому что Ryanair отменял нам дважды поездку, полет. Были проблемы, потому что Wizz Air, естественно, не вернул бы нам деньги на обратный путь. И еще плюс мы забронировали жилье без возможности возврата, не обратили на это внимание, потому что раньше все у нас было хорошо, Попугаи не и летают. не было никаких отмен. И В поэтому Риме попугаи были. совет обращать внимание, когда бронируешь жилье, чтобы был с возможностью отмены или вообще с платой на месте. Ну и второе, не покупать у посредников и обязательно покупать у одного и того же перевозчика. Да, может, немножко переплатите больше, но зато не будете терпеть потери или в деньгах, или временные, как потеряли мы, когда из-за этих 2 отмен Максиму пришлось полететь на день раньше, Ну через хотя бы на Варшаву. день раньше, я уже здесь дольше. Ну, Это здорово. через Варшаву, это проделать путь реально не маленький, всю ночь ехать до той Варшавы, добираться и так далее. Ну согласитесь, стрессовая ситуация все равно. То есть мы до конца не были уверены, что все равно все получится. Мы еще и вылетели из разных аэропортов. И даже непонятно было, мы могли приехать, я, например, в свой аэропорт в Варшаве, Олеся в свой в Гданьске, а там могла произойти такая процедура, называется овербукинг, когда вы приходите в аэропорт, проходите все процедуры, и вас не пускает самолет. Оказывается, что компания перестраховалась, чтобы не потерять деньги, и продала больше билетов, чем есть мест в самолете. И когда вы подходите уже к последней стойке, а вам говорят, что извините, но вы не полетите. И тогда как бы у вас все накрылось медным тазом. И это тоже очень, как-то нас стало напрягать и печалить. Но все здорово закончилось. Ну да. А если бы был полет куплен просто у одного лоукостера, это было бы очень легко, потому что их проблема то, что они отменяют полет, но они тогда нам могут вернуть деньги и за тот, и за обратный, потому что все взаимосвязано, и не надо никому доказывать, по чьей причине это происходит. И в этом случае вы тогда можете либо вообще, перенести дату вашего Да. путешествия, либо выбрать что-то другое. В конце концов, много стран, много городов, и выбор очень огромный. Правильно? Да, но единственное хорошо, что у нас все хорошо закончилось. Мы рады, тут классно, все прекрасно. Особенно будем надеяться, что мы также благополучно и вернемся. Ну да, Не кстати, выйдет, потому что что- управлять до сих пор своим полетом я не могу, потому что на Киви все заблокировано. Из-за того, что я не могу там ввести эту перемену нашу, что один там и так далее. Но поверьте, ребята, главное залететь сюда. обратно Если вдруг мы депортируют. задержимся, не то что даже депортируют, здесь здорово. Да, мы согласны Здесь можно и задержаться. недельку провести, и что-то подобрать для себя другое, и тогда уже полететь там на следующий день. А мы что, будем Поэтому каштаны собирать и Будем жарить? каштаны, будем гулять. Здесь классно, ребята. Смотри, этот беленький. У меня тоже были беленькие. Ну, каштаны не покупайте, даже в Италии. Фигня эти каштаны. А-ля горох. А наши не ешьте, отравитесь. Это другой сорт. Ну, с виду похожие деревья. Ну, с виду да. Но говорят, что плохо будет. Poco prima di dormire ho pensato a tutto quello che è successo, la mia storia, le speranze, la mia strada, le rinunce, alle parole di mio padre, fin da quando son partita.
vedo ovunque il suo riflesso che accompagna la mia vita e mi tremano le gambe poco prima di salire. Отдохнув на травке под теплым солнышком, мы направились к арке мира, построенной по указанию Наполеона Бонапарта в честь побед его войск на Апеннинском полуострове. Кстати, в 1805 году Наполеон был коронован в главном соборе Милана как король Италии, а улица Виа Монте Наполеона, названная в его же честь, оказалась в 2024 году самой дорогой улицей мира с рекордной стоимостью аренды 20 тысяч евро за квадратный метр. Poche cose nella borsa, sono nata che ero pronta, la mia vita va di corsa, questa faccia certe sere nello specchio in camerino sa convincersi che il senso è sempre più vicino, è sempre più vicino. Na, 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 na. Poco prima di dormire ho rivisto delle foto, un ritaglio di giornale dove forse valgo poco, ma in fondo è anche questo il gioco. È il destino che ci dona e poi ci toglie a suo piacere ed io non so stare in equilibrio, ma ho imparato anche a cadere, ho imparato anche a cadere. Sono io sempre la stessa, non ci credi? Mi faccio largo tra i giganti mentre tu mi insegui e con le mani posso stringere tutte le mani che ho davanti e con quelle stesse mani so scacciare via rimpianti. La mia faccia certe sere nello specchio in camerino sa convincersi che il senso è sempre più vicino, è sempre più vicino. Poco prima di dormire ho abbassato un po' il volume dei pensieri più ingombranti. Tiro sopra le coperte e ti aspetto sopra un palco a braccia aperte. Поскольку мы попали в одну из столиц мировой моды, нужно что-нибудь сказать и об этом явлении. Лично я к современной моде отношусь скептически. Когда в послевоенное время дизайнеры придумывали новые стили, расширяли перечень используемых материалов
Это было жизненно необходимо и здорово. Для каждого человека, вне зависимости от особенностей фигуры, стало возможно подобрать одежду, подчеркивающую его достоинства, скрывающую недостатки и создающую комфорт и удобство при использовании. Осталось только помочь каждому человеку подобрать свой образ, и дело в шляпе. Но тут приходит жажда наживы, и мода становится способом выманивания денег у массового покупателя, умело используя лозунг «разделяй и властвуй». Используя рекламу и показывая, что сейчас модно, нам постоянно и навязчиво предлагают сделать выбор. Хочешь быть модным и успешным? Ты должен это купить. И вот в какой-то момент ты уже видишь, что каждый второй человек вокруг тебя одет в одно и то же. И хорошо, если это еще хотя бы удобно, как, например, кроссовки. Но ведь часто через моду навязывается что-то, что подходит далеко не всем. Например, плотно облегающая одежда. И когда значительная часть общества начинает бездумно подражать этой иконе стиля, становится грустно. Можно и с другой стороны. Как заставить людей покупать вещи, даже когда они имеют их уже с избытком? Скажи им, что это уже не модно, а вот это топ, и все. Многие готовы потратить всю жизнь, только чтобы постоянно выглядеть модно. Подчеркну, я только за, чтобы все выглядели здорово, но, к сожалению, приходится констатировать, что за массовой модой зачастую теряется индивидуальность, а остается лишь слепое подражание. Но не будем о грустном. Не обладая значительными финансовыми излишками, мы не стали посещать бутики самых модных модельеров Италии, расположенные в галерее Витторио Эммануэля II, ограничившись лишь ее поверхностным осмотром. По этой же причине мы решили воспользоваться самым простым и, как говорят знающие люди, довольно надежным способом поправить свои финансовые дела. Сделать 3 полных оборота по часовой стрелке на пятке на причинном месте быка в центре галереи. Даже учитывая 50% вероятность успеха, я не сомневаюсь в нашем финансовом процветании в самое ближайшее время, ведь мы сделали это вдвоем. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. Dreams come slow and they go so fast. You see her when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch shows you down. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you let it go. Так закончился очередной день. Луч солнца золотого тьмы скрыла пелена, и между нами снова вдруг выросла стена. Ночь пройдет, наступит утро ясное, знаю, счастье нас с тобой ждет.
Ночь пройдет, пора ненастная, солнце взойдет. Солнце взойдет. Петь птицы перестали, свет звезд коснулся крыль. В час грусти и печали и голос мой услышь. Ночь пройдет, наступит утро ясное, знаю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пора ненастное, солнце взойдет. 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 Прокатившись на местном трамвае, мы направились к музею, заинтересовавшему нас своим описанием. По дороге не смогли не заглянуть в церковь Санта-Мария-дель-Грация, являющуюся частью доминиканского монастыря Святой Марии. В 1980 году весь монастырский комплекс был признан памятником всемирного наследия, первым в Италии. В значительной мере этому способствовало то, что в трапезной этого монастыря находится одна из самых знаменитых настенных росписей в мире – «Тайная вечеря» Леонардо да Винчи. Правда, чтобы ее увидеть, необходимо задолго до приезда в Милан на официальном сайте забронировать билеты, так как доступ к произведению ограничен – не более 140 человек в час. В 5 минутах ходьбы от церкви Санта-Мария-дель-Грация находится Музей науки и техники Леонардо да Винчи. Билеты в музей можно приобретать онлайн, либо в кассе музея. Сан-Виторе. О, Виа Сан-Виторе. Надо 21. Насколько в Гамбурге меня поразил музей миниатюр, настолько же в Милане понравился музей Леонардо да Винчи. Чего здесь только нет. Не вдаваясь особо в подробности, я слышал, что музей интересный, но чтобы настолько, не мог себе и вообразить. Музейный комплекс условно разбит на несколько блоков, каждый из которых имеет собственную изюминку. В первой части можно познакомиться с различными устройствами, создававшимися в разные времена для автоматизации процессов и удобства жизни. Историю эпохи, когда итальянская промышленность постепенно электрифицировалась. Например, можно детально рассмотреть электростанцию Регина Маргерита, созданную в 1895 году. Она обеспечивала энергией 1800 ткацких станков и одновременно освещала фабричные цеха. Здесь я наконец узнал, как делали, а возможно и делают арматуру разных сечений, каким образом отливали колокола, производили трубы и многое другое.
Есть блок, посвященный космонавтике, где хранится настоящий лунный камень, а также телескоп 1774 года выпуска. В стенах музея хранятся чертежи и рисунки гениального изобретателя, естествоиспытателя, мастера скульптуры и живописи, уникального и универсального человека всех времен и народов – Леонардо да Винчи. В Милане можно воочию увидеть одно из величайших бессмертных произведений Леонардо да Винчи – монументальную роспись «Тайная вечеря», изображающую сцену последней трапезы Христа со своими учениками и являющуюся центральным элементом иконостасов христианских храмов. Нам это сделать, к сожалению, не удалось по причине сложностей в приобретении билетов. И мы очень обрадовались, что в музее в блоке, посвященном Леонардо да Винчи, можно лицезреть ее копию в оригинальном размере 9 на 4 метра. Очевидно, что это не точная копия, а интерпретация, ведь в ней даже официанты тех времен присутствуют, но все равно впечатляет. Часть стендов носит интерактивный характер и позволяет попробовать свои знания в различных отраслях. Здесь Олеся вместе с другими посетителями преобразилась в волосатого чудика. А на этом стенде оттачивала мастерство, занимаясь выращиванием винограда. Кроме всего прочего, музей предлагает участие в интерактивных исследованиях. Для детей проводятся занятия, на которых юные посетители могут поучаствовать в создании машин и механизмов, понять, что такое электричество и перспектива, чем интересна оптика и как действуют законы физики. За дополнительные 10 евро можно посетить настоящую подводную лодку, выставленную на улице рядом с космической ракетой. Тут же по соседству расположен павильон железнодорожного транспорта прошлого. Лично меня очень впечатлил блок водного и воздушного транспорта, завершающий музей. Для этого, по всей видимости, было специально построено отдельное здание, детально учитывающее размеры основных экспонатов. Здесь можно увидеть несколько фрагментов трансатлантического лайнера Конте Бьянкомато, в том числе командный мостик с приборами и несколько кают. Он был спущен на воду в 1925 году и совершил свое первое плавание по маршруту Генуя-Неаполь-Нью-Йорк. Учебное парусное судно «Эбби», построенное в 1921 году для перевозки грузов, а в 1950 переданное для подготовки будущих мореплавателей. Дельтаплан «Стратос», участвовавший в 2005 году в перелете над Эверестом. Его рама весит всего 34 килограмма. Истребитель «Вельтро», построенный в 1943 году. Он назван по кличке охотничьей собаки, упомянутой Данте в «Божественной комедии» в качестве спасительницы Италии. Экспериментальный вертолет Энрико Форланини, представленный миланцем в 1877 году, и многое другое. Мы планировали, что, посещая музей, уложимся в 3 часа, но с большим трудом вышли оттуда через 5. И дело не в том, что тут, как в Икее, трудно найти выход. Чтобы подробно изучить все его экспонаты, по-хорошему нужно не менее 3 таких посещений. Очень рекомендую данное место, особенно если вы путешествуете с детьми. Очень познавательно и полезно.
Perdono amore mio, stasera scrivo a te l'ultima lettera. Ne ho strappate 1000 sai, perché ti lascerò, ma non so dirtelo. Mai dicevi nascerà chi dividerci potrà. L'amore è un attimo, l'amore è un attimo, però la vita è un vento forte più di noi. E va, tristezza va, per lei c'è un pensiero e una lacrima. Addio felicità, vedrai le ferite si chiudono. Chissà se un fiore c'è là sotto la neve per te. Проведя уже второй уикенд в Италии, посетив разные места, включая кладбище, посмотрев на самих итальянцев, на то, что уже создано и создается их руками, на природные условия, в которых они обитают, и на то, как они ко всему этому относятся, я им по-доброму завидую. У меня сложилось мнение, что они ко всему подходят основательно и творчески. Это видно в том, как они одеваются, какие здания проектируют и как их строят, как относятся к прошлому, настоящему и будущему. Они берегут свою историю, это видно даже по трамваям. Вместо того, чтобы полностью заменить их на современные модели, они сохранили значительное количество старинных вагонов и поддерживают их на должном уровне. В то же время они с легкостью позволяют изменять привычный исторический облик зданий, площадей и городских кварталов, что видно по воплощенным в жизнь проектам магазина Apple в самом центре Милана, изменившим вид целой площади Пьяцца дель Либерти, по грандиозному проекту группы современных высоток Порто Нуово, гармонично вписанных в существующий архитектурный ансамбль города и являющихся его дополнительным украшением и притяжением туристов и местных жителей, а также символом обновлений и будущего. Реализация таких инновационных проектов в жизнь показывает открытость итальянцев ко всему новому, а уровень исполнения говорит о их вкусе и профессионализме. Вдоволь насмотревшись на местных жителей, с уверенностью могу сказать, что им очень повезло здесь жить. Ведь здесь даже дворники выглядят хорошо и чувствуют себя счастливо. Спустя 4 дня абсолютно не хотелось уезжать из Милана. Напротив, хотелось задержаться еще настолько же. Ведь мы изучили этот город очень поверхностно. Я бы сказал, процентов эдак на 10. И это не учитывая его окрестностей, включающих озера Кома, Маджоре, Гарда, расположенные у подножья Альп, и многое-многое другое. Вопреки первоначальным ожиданиям, Милан очень нас удивил, подарив приятную атмосферу праздника и оставив только теплые воспоминания. А если не верите, приезжайте и убедитесь во всем сами. До скорой встречи! Кто спит с девчонками и кому это нужно? Ведь нельзя заменить мужскую крепкую дружбу. Сколько денег на ветер и душевных терзаний. Не будь женщин на свете, мы бы справились сами. Вы отбросьте предъявы, эти гейские сказки, типа Саня дырявый. Лучше обнимите по-братски. Просто я с самого детства для себя понял четко: кто спит с девчонками
девчонкой, тут сам девчонка.